Сегодня новая работа, мне нужно облицевать камин. Я уже все снял, разобрал, покажу, как было. И с этой стороны я уже сделал камин, будет примерно так же. И также я сделал такую работу, положил камень под барной стойкой. Вырезал плитку на пол, зашил все гипсокартоном, положил 2 колонны, сейчас сделаю перекладину и заложу верхний ряд. Доложил камин, сейчас заделаю этот шов и сделаю планочку вокруг. И все, готово. Закончил камин, так все примерно вышло.